Оце надо було так взбодрить мене з самого утра. Всем привет, вы на канале Гвардио. Ну что, я здесь вижу есть реликвия Мамора. Это означает, что верно, я когда-то обещал собрать охотников через реликвию Маморы и Керри Медузу в тройку. Поэтому я надеюсь, что бог рандома сегодня меня благословит. И я соберу Медузу в тройку через реликвию Маморы. И буду откровенно честным, это моя не первая игра на охотниках сегодня. Это, наверное, третья или четвертая. И во всех играх меня ждала неудача. Вот просто ждала неудачи. Потому что, во-первых, в нескольких играх я попался против своих подписчиков. Ребят, огромный вам пламенный привет. Спасибо, что меня контрили своими волшебниками, воинами и тому подобное. Спасибо. Сделал контент, будь здоров. Нет, на самом деле, ребят, вы красавцы, молодцы, так и нужно делать. Нужно наказывать этих охотников, потому что их слишком много развелось в каждом лобби, и их прям нужно вот наказать. Сразу хочу сказать, охотники в этом патче, они довольно-таки себя неплохо чувствуют из-за того, что есть недостаток предметов. И, извините меня, охотников стало намного труднее контрить со старта из-за того, что им предметы особо не нужны. Они сейчас тычки сработали, и все, они ваш винстрик могут смести без единого шанса. Ну, есть, конечно, некоторые сборки, которые не дают продохнуть им на старте, но извините меня, когда у тебя стол в двойках, а тебя выносит 6 охотников, имея всего лишь одну фигуру в двойку, это как-то, ну, немножко кринжово. Если что, это я говорю на той стадии, когда еще нету довольно-таки нормальных предметов, то есть это до 15 до 25 раунда. Вот в таких вот точнее в таких вот рамках они чувствуют себя прекрасно. Дальше охотникам становится трудно, потому что, во-первых, воины выкатываются, во-вторых, предметы уже довольно-таки есть хорошие, которые могут контрить. Ну, в принципе, я думаю, тут и так все понятно, и мне не нужно как бы в это углубляться. Я думаю, все знают минусы и плюсы охотников, но самый главный минус и самый главный плюс вашим противникам везет на охотников, поэтому они соберут в тройку несколько фигур 100%, а вы соберете болтяру на 28, к 30 раунду у вас будет одна фигура в двойку. Чисто скажу жизненный такой момент. Вот. Я, наверное, кристалл маны, кстати, возьму. Вот хочется мне взять кристалл маны. Да, я буду кристалл маны брать, я не хочу рисковать. Кристалл маны это будет полезная вещь. А знаете, что можно сделать? Можно сейчас распродать свои фигуры. Да, я, наверное, сейчас орка продам, возьму уровень, чтобы у меня была призрачная надежда на вот этот вот фиолетовую фигуру, на вот эту вот. Может быть, мне повезет, а может быть и не повезет. Поэтому рискуем. Кто не рискует, тот не пьет шампанское. Кстати, я не буду вначале говорить о том, что давайте там 50 лайков, я какую-то сборку реализую, все такое. Сейчас новогодние праздники, естественно, у меня не будет много времени, чтобы реализовывать какую-то там сборку и тому подобное. Поэтому просто в честь новогоднего праздника. Максимальное количество лайков. Я от вас жду, и огромное спасибо за это. Заранее говорю. Огромное спасибо за ваши лайки. Поддерживайте меня, потому что ваши лайки нереально меня бустят. Нереально. Так. Я пока что в охотников со старта не особо верю. И в целом, знаете, я бы хотел сделать такой себе сильный стол со старта, чтобы я мог взять 6 уровень сейчас. И у меня была призрачная надежда, что мне выпадет медуза. Падает мне медуза, падает на 10-м реликвия Маморы. Мы жмем друг другу руки, я закидываю медузу в Мамору, и к 19, ладно, к 21 раунду мне медуза в тройку приходит. И все. И тогда начинается контент. Я могу играть как хочу. У меня руки будут развязаны, будь здоров. Поэтому держим за меня кулачки. Надеемся, что мне придет медуза. Я целенаправленно сейчас буду брать 6-й. Вот надо и все. Вот, доктор прописал, что надо 6-й уровень брать. Я, в принципе, и сейчас могу 6-й уровень взять. Я сейчас могу гоблина этого продать. Вот так вот. Ай-яй-яй! А я не могу-то еще один слот выставить. Как я так провтыкал? Ой-ой-ой. У меня теперь не будет одной фигуры на столе. Обалдеть. Вот это я дурак. Вот это я дурак. Ладно. Что ж, ну, ошибка уже сделана, но я хотя бы надеюсь, что мне упадет нормальная фиолетовая фигура. В идеале это, конечно, чтобы сейчас вот со старта пришел Манки Кинг. То есть приходит Манки Кинг, я ставлю 2 волшебников, и у меня фуловая кунг-фу до 10 раунда. Это, в принципе, обалденно будет. Я, кстати, на всякий случай возьму охотников. Ну, мало ли повезет.
Мало. Кстати, походу меня тут вынесли, да? Ну, естественно, естественно. Ну, кто бы сомневался. И кто меня вынес? Охотники. Если что, ребят, это все сарказм. Я на самом деле сам провтыкал, сам плохо сделал. Или неплохо сделал, кто знает. Но, кстати, все равно плохо сделал. Плохо сделал потому, что у меня все время теперь не будет хватать одной фигуры. Вот на следующем раунде я только смогу закрыть эту дырку. Да. Но я гений, я не признанный гений. Взять уровень и второй раунд быть без одной фигуры на столе. Прекрасно. Но я вот возьму сейчас нежить жреца. Поставлю его так, чтобы заткнуть хоть какую-то промежность небольшую. Чтобы не так сильно получать по лицу. Хотя бы, чтобы не так сильно. Уберу, короче, пока что его. Уберу пока что. Короче, полностью погружаемся в каточку. А, кстати, чуть не забыл. Сегодня в 6 часов по киевскому времени, вечера, естественно, будет стрим. Я хочу провести стрим с подписчиками. Создать А можно не перебивать меня такими вот нововведениями? Алло. А можно мне тогда еще и Марс сейчас придет в двойку? А? Я селедку пока что оставлю. У меня, кстати, посмотрите, какая внешка на селедке. Просто песня, а не внешка. Не знаю, откуда он там вылез. Из канализации, наверное, эта внешка. Странная максимальная внешка у меня на селедке, но ладно. Мне вот на Марсе нравится внешка. Боже, там есть на Мартретку такая обалденная внешка. На Мартретку и на Антимага есть две обалденные внешки. Просто, ну вот прям то, что доктор прописал. Для души. Кстати, тут воины, походу, будут. И магия. Воины и магия. Ну ладно, короче, вернусь. В 6 часов вечера по киевскому времени будет стрим. Я хочу провести лобби с подписчиками. Поэтому, ребят, я всех обязательно жду. Никто не пропускает сегодняшний стрим, потому что это последний стрим в этом году. Больше стримов я проводить не планирую. Но если будет какое-то резкое включение, я вас уведомлю в Телеграме и на Ютубе в сообществе. Но это вряд ли. Это вряд ли. Потому что я хочу немножечко отдохнуть. У меня куча работы. А знаете что? А маршрут перестроен. Какие там охотники? Вы видите охотники? Охотники мне не идут. А значит что? Раз мне Марся пришла, я ее сейчас через яйцо апнул, и это будет кунг-фу. Но может быть кунг-фу охотники будут. Тогда через Манки Кинга я ему закину мантию короля, и все. И губу закатаю, потому что ты что, мантию короля, чтобы мне еще пришла. Ага, да-да, конечно. 2 мантии хочешь? Хочешь 3? 3 мантии, я думаю, тебе достаточно будет. Эх. Почему я это говорю? Потому что, ну, закон подлости. Закон подлости и то, что предметов не хватает в этой игре. Я думаю, будут что-то делать по поводу предметов, потому что предмет фиолетового тира, 4-го тира, так если кому-то понятнее будет, то предмет 4-го тира сейчас очень тяжело достать, и ты его можешь достать всего лишь 1 раз за игру. Ну ладно, 2, там 35-й, 45-й раунд, все. И дальше только перекрафт. Орк-жрец. Хе. Может, еще раз маршрут перестроим? Может, это будут боги-жрецы? А? Как думаете? Вот как у меня соблазн сейчас появился. Если мне сейчас упадет реликвия Маморы, и на 10-м раунде мне не упадет ни Манки Кинг, ни Медуза, то я закину то орка-жреца. Почему нет? Закидываю орка-жреца себе спокойно. Он там у меня растет, становится драконом. Ну, ладно, не драгон на этом, но просто становится лютой фигурой. В принципе, можно, почему нет? Есть у меня идейка. Можно тогда будет сыграть через богов орков и чисто вот это вот суммонер. Либо же просто боги-жрецы и вот этот суммонер. Но боги-орки звучат надежнее из-за того, что у меня орк будет иметь кучу хп. Соответственно, чем больше у него хп, тем больше шансов, что он будет суммонить. Так, ну давай. Ой, как мне идет. Ой, как мне идет. Честно, я не хочу сейчас скипать. Я не хочу испытывать удачу, потому что мне может какой-то упасть вот этот шлем Ареса, например, который мне сейчас не нужен от слова совсем. Мамору, кстати, поймал. Вот это плохо. Это плохо. Очень плохо, что мне не упала Мамора.
Я, наверное, буду сундук брать 3-го тира. Ну, дай бог, там хороший предмет мне упадет. Дай бог. Была не была, наверное. Я думаю, брать вот сундук. Я не буду рисковать, не хочу. Слишком дорого будет мне... Шар бездны я беру по-любому. Я шар бездны беру по-любому, потому что я уже не раз обжегся с вот этим вот пренебрежением магов. Не первый раз я обрыгаю... Оговорочка по Фрейду. Не первый раз я обжигаюсь, когда скипаю шар бездны. Не первый раз. Поэтому я возьму шар бездны на всякий случай, на подстраховку. Лишним явно не будет. Боже. Знаете, если бы я сейчас скипнул шар бездны, было бы следующее. Собрался бы маг через волшебников и просто такую финита-ля комедию нам устроил. Причем всем, не только мне одному. Всем. Мне не нравится то, что там есть 2 гнезда Маморы. А ты что тебе сюда закинул? Снайпера? Интересное решение. Ну, в принципе, может быть, это и не ошибка. Закинуть туда снайпера. Вот напишите в комментариях, что думаете вы, если вам никакая фиолетовая фигура нужная не упала. Ошибка ли это закинуть в Мамору вашего керри персонажа? Ну, вот, например, как он сделал. Снайпера закинул. Будет ли это ошибкой? Я думаю, 50 на 50. Вот и ошибка, и не ошибка. По идее, это гарантированно вы получаете керри персонажа. Гарантированно. Две Маморы. Не, я видел все, но я не видел еще, чтобы лондруида туда закидывали. Ну вот, кстати, у него ж была паучиха. Почему он паучиху не закинул в гнездо Мамора? Паучиха тоже себя неплохо в тройку чувствует. Закинули его в керри предметы, и все, она пошла разваливать. Ну, это как я это вижу. В идеале, конечно, это медуза. Это в идеале. Так, ну что? Давай, охотник, расстреляй меня по полной программе. Давай, бери меня, как 7 берут. Точнее, берите меня 7. Я еще и выиграл. Обалдеть. Это что-то будет. По-моему, что-то завтра погода испортится. Ну, точнее, сегодня. Короче, давайте договоримся. Для меня это будет завтра, а для вас это будет сегодня. Поэтому, когда я говорю завтра, это значит сегодня. Все, мы с вами договорились, а поэтому, ребят, руки скрепили, пожали друг другу и погнали. Там тоже кто-то собирает, вот, мою Марси собирает. Не трожь мою девочку. Это моя девочка, красивая, вкусная, сладкая, сексуальная. Не трогай ее. Мое. Я за Марси глотку погрызу. Всем. Денег, конечно, у меня 0,0. О, 6 охотников. Ну-ка, ну-ка, давай, давай. Бэм-бэм-бэм-бэм. Давай, Марси, бей, бей, бей. Ваншотай, ваншотай. Боже, я хочу себе МК. Где мой Манки Кинг, где мои волшебники? Я хочу поставить Манки Кинга. У меня 7 винстрик. Вайпер идет, кстати, заметили? Какой раунд я замечаю, что мне Вайпер, ну ничего себе идет. Интересно, кто же мне собьет винстрик? Давайте так. Поставьте сейчас ролик на паузу и напишите в комментариях, кто мне собьет винстрик. Я ставлю на охотника. Вот у меня есть жесткое подозрение, что придет охотник, и он мне собьет винстрик. Какой бы у меня стол сейчас не был, если у меня не будет синергии кунг-фу, то мне сбивают винстрик. Поэтому давайте, ролик на паузу, пишем в комментариях, вот, собьет ли мне винстрик, и кто собьет мне винстрик. И когда. Вот, давайте так, вот, 3-й пункт, когда. К какому раунду? Я ставлю так, смотрите. Мне собьет охотник винстрик к раунду 20-му. Вот не знаю, у меня есть чуйка, что к раунду 20-му мне собьют винстрик. Вот. Чует мое сердце, чует. О, кстати, маги люди собираются. Интересно, интересно. Охотнички. Тут тракса вообще у него. Обалдеть. Надо следить за этими ребятами, у которых есть гнездо Мамора. Жестко надо следить, потому что когда вырастет это гнездо... Ой-ой-ой. Ну, и я удивлен, что там чел вообще лондруида закинул себе. Как по мне, лондруида закидывать в гнездо Мамора это вообще лютая ошибка. Это то же самое, что закинуть, наверное, не знаю, Марса в гнездо и апать Марса себе в тройку. Вот это, по крайней мере, мое мнение.
Не знаю, короче, я по этому апгрейду, вот именно в Гнездо Мамора закидываю такие персонажи, скептически отношусь. Охотники мне, ну вот, ладно. Короче, маршрут перестроен, играем на кунг-фу. Сегодня у нас будет кунг-фу. Ребята, извините всем, кому я обещал на охотниках сыграть, поэтому видос с охотниками будет попозже. Ну, надеюсь, на следующий день. Надеюсь, ладно, не хотел сказать слово завтра. Я, кстати, взял вот этот вот кинжал, потому что там много эльфов. А как мы знаем, этот кинжал дает плюс 50% к урону по такой же расе, либо же синергии. А так как раса эльфов у меня, там как раз есть охотники с эльфами, и эльфы сами по себе есть. Вот, кстати, магия. Вот не было бы у меня сейчас шара бездны, он бы мне так по шарам заехал, что ну его в баню. А так, смотрите, я неплохо справляюсь. Отлично. Котел аж 2 раза закасил свою вот эту вот волночку. Ему, наверное, огр накинул. А то каким он образом мне накинул свою волночку-то вообще. Я, кстати, могу поставить 4 бога уже. Необходимо ли мне поставить 4 бога? Будет ли это сильнее, или это будет слабее? Я думаю, это будет пока что слабее. А кого поставить тогда? Кстати, там эльфы собираются. Биба. 5 эльфов поставил. Интересненько. И тут эльфы. Я что-то не понял. Это какая-то новая мета? Все играть начали на эльфах? В чем прикол игры на эльфов? Эльфы уже мертвы в этом патче. Их убили, когда порезали, ну вот прям лютейше. Что сделали так, что теперь уклонение работает только на самих эльфов. И когда умирает фигура вражеская с эльфом, ну вот это вот... Короче, кого склонировал, если фигура умерла, то, соответственно, иллюзия умерла. Это так тупо. Я не знаю, зачем вообще эльфов нерфанули так жестко. Скорее всего, из-за этого патча они нерфанули. То есть, когда ты МКБ не можешь вытащить, и они сделали так, что теперь синергия эльфов работает только на самих эльфов. Плюс уклонение работает на самих эльфов. Короче, подождите, секунду, дайте подумать. Секунду, сейчас, секунду. Дайте я посмотрю вражеские столы, а то я не могу и сказать мысль одновременно, и, соответственно, посмотреть вражеские столы. Меня это, на самом деле, очень волнует. За этим нужно жестко следить, потому что, не дай бог, вырастет кто-то из них, он же меня, ну, а-та-та сделает. Просто такое а-та-та сделает. И я потом буду а-та-та. Не знаю, поставлю какой-то отхил сейчас в виде этой жрицы. Так вот, о чем я говорил. Эльфов жестко нерфанули. Смотрите, какие сейчас эльфы. В чем их огромный минус. Первое. Работает только синергия на самих эльфов. И та иллюзия, которая ну, появилась, которая, допустим, кунка вас бьет, появилась от кунки иллюзия. Если кунка сдох, то, соответственно, иллюзия тоже сдохла. Зачем так сделали? Мне непонятно. Реально бредово. Ну, скорее всего, сделали они под этот патч. Они заранее решили такие, ай, давай нерфанем этих эльфов. Зачем их, ну, апать? Нерфим и все. Плевать, что там нерфить. Нерфим. Так бесит меня, на самом деле, их нерфы, их апы. А можно мне Манки Кинг придет, знаете? Хочется как-то, чтобы Манки Кинг пришел. Я, кстати, сейчас поставлю вот так вот богов. Чтобы у меня резак намного чаще крутился. Будет намного чаще резак крутить, будет все замечательно. И я надеюсь, что эта жрица хотя бы реализует свой импакт и накинет свой хил. И накинет не в задние ряды. А можно узнать, почему так жестко мне по горбу прилетает? Ну естественно. Ну ладно, я проиграл свой винстрик эльфу хотя бы. Это хотя бы меня немножечко, ну, не гложет. Эльфу проиграть, это, конечно, ну... Не, ну ты мог хотя бы Трента дорезать? Ты... О, Медуза на 20-м раунде. То, что... Антимаг. Интересненько. Но антимаг, если быть откровенно честным, мне уже не нужен. Поэтому я его продам. Почему мне антимаг не нужен? Это потому что, ну, он как бы уже не слишком поздно пришел. Но я билд немножко уже другой построил. То есть я сейчас собираюсь играть через кунг-фу. А зачем мне антимаг в кунг-фу? Правильно? Ой, винстрик у охотника.
А где все воины? Где вот эти вот все контрпики, когда я играю на охотниках, против меня 3-4 воина, а вот против вот этого человека, который сейчас играет на охотниках, 0 контрпиков. Серьезно? Как это... О май гад. А как это работает? Объясните. Что за Кира? Естественно, какая-то мастерская Ой, мастерская Короче, вы поняли, гнездо Мамора мне не упало. А я дико хотел, чтобы не упало гнездо Мамора. О, шаманчик. Ладно, возьмем сейчас, поищем фиолетовые фигуры. Угу, отлично. Этого шамана я оставлю, я сделаю себе, знаете что? Дай бог повезет, конечно. Я сделаю нефритового генерала, 4 бога и 4 ворона. В принципе, все довольно-таки неплохо звучит. Минусы, конечно, свои есть, но и плюсы, соответственно, есть. Вот, знаете, упало бы сейчас гнездо Маморы, я бы поставил себе 4 бога под нефритового генерала в тройку, и было бы замечательно. Вот хочется мне контент записать с пандой. Хочется. Но не идет как-то. Вот не идет. Вот сколько я раз пытался эту панду выставить, к 20-му раунду вообще ничего не приходило от слова совсем. Вот просто не хотело. Ну, кстати, я пока что вижу, что мое решение поставить эту жрицу оправдывает себя. Ну, так неплохо меня только что подхилило. Not bad. 6 винстрик у охотника. Воинов, ребята, соберите кто-нибудь воинов. Молю. И, кстати, этот жрец-орк, он мне уже тоже не нужен. Как бы классно, что он пришел. Но спасибо не надо. Воины, ребят. Воины, понимаете? Воины. Вам нужны все воины. Вы меня сейчас раздраконите, я сам соберу воинов. Покажу, как надо работать против охотников. Вот реально закон подлости, отвечаю. Я даже как-то не могу перебилдиться сейчас. Так, Фида. Убийца. Угу. Ну так, кстати, нефритовый генерал, если реально собрать его под 4 богами, это такая мощная фигура, что будь здоров. В тройку это неубиваемая фигура. Слишком много контроля, слишком много стана. Это прям то, что доктор прописал. О, Фида вылетел. Ну, как-то, что-то типа нужная фигура фиолетовой будет у меня сегодня? Или это дорого? Знаете, что я сейчас только что заметил? А где мой Манки Кинг? Манки Кинг. Манки Кинг. Давай поиграем с тобой в прятки. Только я не хочу с тобой играть, я тебя нашел. Давай, где мой Манки Кинг? Мы ж не маленькие дети. Давай без прелюдий. Вылазь. Вылазь из своего гнезда. Где ты там спрятался? Реально МК нету? Вот реально нет МК. Где мой МК? Так, ребята, если кто-то думает, что я сейчас ною, то нет. Я делаю это все с сарказмом. Потому что мне на самом деле... я не то, что, как-то, знаете, агрюсь на эту тему, либо что-то еще. Мне реально весело. Реально весело от того, что мне не... нету той фигуры, которой мне надо. Я даже не кринжую с этого. Я больше с обновления разработчиков кринжую. Поэтому это чисто забава ради. Кстати, орг-жест пришел. Но мне он не нужен. Поймите меня. Он мне не нужен. Да, буду брать уровень. Я возьму 9, оставлю себе 9. Сейчас, кстати, наверное, поставлю себе Горн. Там есть охотники вот эти вот противные. Мне этих охотников нужно законтрить. Поэтому Горн придет, поставлю Горн, чтобы охотники немного долбились в этот Горн. А я в это время под шумок вышел их немножечко сделал. Ну, тут меня вынесут. А знаете, почему меня вынесли? Во-первых, это охотники. Во-вторых, где мой МК? Вот клянусь, когда он мне нужен будет, точнее, когда он мне уже не нужен будет, он мне не придет, клянусь. Ой, это он мне придет. Короче, вы поняли. Я же даже заговорился на этом моменте. По-любому меня вспоминает
Вот я его плохими словами сейчас вспоминаю, и вот он меня обо мне тоже вспомнил сейчас. Поэтому я сейчас, так знаете, забуксовал на месте. 9 винстрик молоду. Честно? Вот откровенно честно. А, а, а. Тракса в тройку через гнездо Мамора. Угу. 9 охотников. Угу. Заметили, что ни одного воина здесь нет? Никто не собирает воинов. Поэтому знаете что? Идите вы все в сраку. Я сейчас соберу воинов через волшебников. Готовьтесь. Я выезжаю за вашими... Ладно, не буду говорить зачем. Я просто возьму и сделаю. И вы думаете, что я вас не уничтожу? А я вас еще и как уничтожу. А, понял, спасибо. Фигуры замечательные мне свапаются. Прям, ну вот то, что доктор прописал. Короче, берем 9. Так вот Гурн ставим. Сейчас будем выходить в деньги. Выходим в деньги, ищем воинов. Ищем воинов, собираем воинов себе спокойно. Вот так вот на расслабоне, на чиле. Или дать шанс, может, Манки Кингу. Я возьму дезолятор. Возьму. Я пока что дам еще призрачную надежду этому несчастному Манки Кингу. Хотя, если быть откровенно честным, то мне в действительности нужно брать и делать воинов. Воинов здесь никто не собирал, соответственно, охотников контрить здесь некому. Вот некому и все. Обидно. Но что поделать. Раз гора не идет к Магомеду, то, соответственно, Магомед идет к горе. В данном случае, раз никто воинов не собирает, соответственно, я соберу и воинов. Ну отцепись ты, антимаг, от моего шаманчика. Пожалуйста, не трогай его. Ну, он и так бедный. Если бы... Ай, да и в баню, короче, тут даже если бы... Если бы ДКБ, во рту бы росли грибы, знаете такое? Если бы баба была дедом, то что-то там еще, короче, не помню. Хотел сказать эту поговорку и забыл по итогу. Забыл, как она там правильно говорится. Поэтому, ребята, а ну-ка в комментариях напишите. Если баба была бы дедом, то как там дальше? Я думаю. Горн просто за несколько секунд сдох. Понимаю. Кайф. Угу. Понял. Принял. Сколько? Минус 22. Ага. Манки Кинг, пожалуйста. Дорогой мой сладкий, пишу тебе письмо, как Дед Мороз. Как Деду Морозу пишут. Чтоб ты долго жил, Манки Кинг. Чтоб ты долго жил. Просто, ну, бесполезное это существо. Ну все, идите сюда. Идите сюда. Вот все, кто там играет сейчас на своих охотничках, иди сюда. Ты издеваешься надо мной или как? Как это назвать? Это полный бред. Ладно, небесный щит неплохо, берем. Возвратка всегда хорошо. Но какая же ты крыса. Не знаю, кстати, попробую Марси закерить, потому что как-никак, но у меня есть предметы на керри. Поэтому пока что я, наверное, попробую Марси покерить. Все-таки у нее есть стычки, у нее... Ну, короче, у нее есть полный потенциал керри. Вайпер идет, кстати. Ну, вот реально Вайпер идет. Это прям удивительно. Кстати, морскую продам. Маги там все равно уже откисли, кстати. Кстати, маги-то откисли. А это значит что? Верно, время ролить шмотки. Время ролить шмотки.
Так, на автобай ставим сейчас этого вайпера. Можно попробовать ее сейчас Марси апнуть эту. Ну-ка, давай. Полезная. Ролим. О май гад. Это то, что доктор прописал. Это в действительности то, что доктор прописал. Это то, что мне необходимо было. Вот серьезно. Кераса это то, что надо. Еще плиты бы не хватало. Ну, вот реально надо было плиту брать. Когда мне упало на 25-м раунде, мне надо было брать плиту. Но чего нет, того нет. Кстати, я воин, этого воина, как его там, охотника одного забрал. Все, первый пошел. Я говорил вам, ребят, на охотничка, говорил. Готовьтесь, готовьтесь к худшему, а вы меня не слушали. Если сейчас никто из вас не будет собирать ведьмаков, это будет ваша громадная ошибка. Такую ошибку вы никогда в жизни не совершали. Поэтому готовьтесь. Ой, готовьтесь. У меня сейчас кровь кипит, поэтому кровь горячая, кровь кипит. Готовьтесь. Просто готовьтесь. Все, ребята, все. Вот это будет сейчас контент. Единственное, знаете, в чем минус? У меня нету никакого отхила. С этим надо что-то делать, и надо что-то как-то это решить. Либо найти маску 5-го тира, либо же, дай бог, мне выпадет 2-го тира предмет на вот этот мом. Маска берсерка. Если выпадет, будет замечательно. Я, короче, решил Марса сейчас апнуть, поменять на кунку. Дай бог, может, что-то сейчас полезное из пятерочек. А, ну да, конечно. Ага. Ага, конечно. Конечно, конечно. Ребята, вы видели там апгрейд где-то был в хорошую фигуру? Я возьму мастерскую бомбу. Не просто так я это взял сейчас. Смотрите, я сейчас предмет 1-го тира разберу и попробую найти маску берсерка. Вот. Была, не была. Я и так играю сейчас на 3 ножа. Я уже хотел повозмущаться о том, что ай-яй-яй, какая плохая. Короче, вы поняли. Хотел немножечко повозмущаться. Ну да, хотел. Но игра решила, чтобы я не возмущался. Вот тебе на, маска берсерка, как ты просил. Я такой, спасибо, спасибо. Аплодисменты в студию. Но сейчас игра заиграет иными красками. Сейчас будет весело. Ой, как сейчас будет весело. Сочувствую этим ребятам, которые сейчас будут против меня катать. Сейчас вот. Чего? 4 тройки? Блин, почти забрал. Я почти забрал винстрик 14. Почти. Вот чуточку не хватило. Ну что, до этого скоро заберу его. Вот скоро. Осталось немножко. Подышите, ребят. Вдох, выдох. Вдох, выдох. Готовимся. Кстати, знаете, я немного протупил. Кираса-то работает по области. А, соответственно, повышенная броня работает по области. А я что-то взял всех немножечко так раскидал в разные стороны. И меня только что, наверное, из-за этого и раскидали. Я мог гораздо больше сделать. Ладно, Марси продал, короче. Со слезами на глазах продавал эту Марси. Ну какой закон подлости, прикиньте. Манки Кинг пришел, когда я распродал уже весь стол, который планировал ранее сделать. Во! Замечательно. Так, эльфа. Ну чё, какие шансы у эльфа? Я оставлю 0%. Хотя если антимаки начнут до сих пор так взрывать меня сейчас. Ай, от хила не хватает. Ой-ой-ой. Или хватает? Хватает? Байл, куда ты забрал винстрик? Это мой винстрик был. Ты вор, воришка. О, кстати, как эльфу сейчас обидно, прикиньте. О, давай посох 3-го тира мне. Мне, сюда, на базу. А чё мне не упал посох 3-го тира? Дайте объяснение, пожалуйста. Честно, мне надо рискнуть, наверное. С маской 5-го тира у меня будет намного больше шансов выиграть эту игру. Я сейчас попробую еще один раз так оставить, как есть.
Потому что какой-никакой, но отхил мне нужен. Какой бы он плохой не был, какой бы он там... Короче, нужно попробовать. Нужно. Ух ты. А можно мне Свен будет приходить в обычных играх к раунду к 20-му, а? Хотелось бы. Но то, что у нее 4 тройки, это прям... Ясно. Окей, Байл меня сейчас вынес. Фок там умер. Манки Кинг пришел. Самое забавное то, что Фок меня не выносит, а Байл меня выносит. Я думаю, все-таки попробовать рискнуть и пересобрать шмотки. Была не была. Надо рисковать. Да, рискуем. Все, им конец. Все, вот теперь это 200% дают конечное для них. Если никто из них не соберет ведьмаков, для них это конечно. А даже если и ведьмаков соберут, готовьтесь, я поставлю 9 магов. Ох, как вам будет сегодня не весело. Все, 0 урона. Смотрите, как они сдыхают. Сдыхайте. Сдыхайте, охотнички. А, ну Фога я и так выносил. Поэтому как-то не удивлен. Вот надо посмотреть, что будет с Байлом. Если Байла начну выносить, то все. Это конечное для молодого. Яичко пришло. Замечательно. Так. Ой-ой-ой. Кстати, у Байла осталось 3 хп. Заметьте такой прикол. У них денег нет, а у меня деньги есть. И никто из них не делает расширенный пул. Хотя на самом деле на их месте я бы пытался все-таки искать ведьмаков. И я бы не играл через 9 охотников. Я бы все-таки искал 4 ведьмака. Ведьмаки всегда полезная тема. Но это как по мне, не знаю. Может, надо тоже попробовать с 9 охотников сыграть и посмотреть, как оно будет. Ну просто понимаете, 5 троек, ты серьезно? Как ты таких находишь? Поделись удачей немного. Вот поделись удачей. Вот поставил бы он сейчас ведьмаков, он бы меня вынес. Он бы оставил вот эти вот 5 троек и вынес меня без шансов. Сейчас молодым будет ГГ. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Хрень, конечно, мне полная упала. Лучше бы кольцо 4-го тира мне упало. Ну-ка, давай порандомим. Не очень, конечно, полезная шмотка, но то, что мне упал взгляд АЗС, вот это, конечно, контент. Давай, ну, давай. Малышка, малышка, Заюш, Заюш, давай. Пожалуйста. Вайпер. Ну, Вайпер, пожалуйста, никаких Манки Кингов, мне нужен Вайпер. Угу, Вайпер, отлично. Еще парочку вайперов надо. Так, уже время. Уже надо. Ладно, Грангеральда тоже продам. Хотел бы Грангеральда собрать в тройку, но нет. У меня нет на это времени ни сил, ни энергии. Так, Байл. Все, Байл, конечно, все, пока, давай в next. Увидимся в следующей каточке. Кстати, Дум отлично накинулся на снайпера. То, что доктор прописал. Вот такое я обожаю. Ого. Ого. Меня чуть снайпер не взорвал своей способностью, прикиньте. Там прям так, ну, тоненького было. Давай, Вайпер. Дум хорошо, Вайпер. Все. Разделите со мной эту минуту радости. Вот разделите со мной эту минуту радости. Наблюдайте, как сейчас будут заканчиваться охотники. Мне даже делать ничего не надо. Они сами себя вынесут. Все. Но 5 троек это, конечно, то, что доктор прописал. Чел, конечно, тоже здесь неплохо сделал. Он себе поставил 4 горна против другого охотника. Так. Там я пришел Байлу, надо наблюдать. Ну, тут я уже вижу, что я без шансов выношу. Вайпер не умирает. На самом деле, Вайпер под взглядом АЗС это такая заноза. Так, минус 6. Байл, что, в next?
Или ты живешь? Ой, прости, пожалуйста. Я так не хотел вынести тебя. М-м. Все мы прекрасно знаем. Элементарно, ему бы 10 надо было бы взять, поставить себе. А как он такие шмотки нашел? У него там жесткие шмотки. У него много хороших шмоток. Мало ли того, что у него 5 троек, так у него еще и шмотки замечательные. Но это вообще не важно. Это уже не важно. Все. Понимаете, тут можно руки за голову уже сделать и даже ничего не делать. Нет, но на самом деле нужно немного посматривать, пока что он не собрал ведьмаков. Если бы он собрал ведьмаков, то, скорее всего, он бы меня вынес без шансов. Но тогда бы мне пришлось ставить магов. Но из-за того, что у меня нету посоха 3-го тира, то, естественно, он бы меня, скорее всего, все равно выносил. Ну, еще раунд поживи. Еще раунд поживи. Еще раунд ты можешь пожить. А вот, кстати, знаете, в чем прикол? Пускарта у меня живет, но до поры до времени живет. Я поставлю, короче, 2 Хускаров вместо Эгиды. Ну все, он сидит в деньгах. Не знаю, зачем он сидит в деньгах. Он бы уже сделал себе ведьмаков. И, короче. Он верит в свой стол, что его Траксас может затащить моего Вайпера. Ага, конечно. Не дай бог мне падает предмет 4-го тира, вот это колечко, то все. Но нужно отдать ему должное. Он довольно-таки жестко собрал себе охотников. 5 троек. Мать его, 5 троек он собрал. На секунду, вдумайтесь, он собрал себе 5 троек. 5. Ни одну, ни две, ни три. 5. Ему медузы не хватает в тройку, чтобы он себя вообще припеваючи чувствовал. Так, ну с 40-го раунда, естественно, какая-то реликвия бесполезно упадет. 100%. 100%. Но, кстати, с мобами немножко тяжко. Тяжко, потому что я их долго буду убивать. Сейчас, прикиньте, такое гнездо Мамора упадет с реликвией. Я такой, опа! Пора! Пора, время реликвии гнезда Маморы. Ну, а почему бы и нет, да? Лучше поздно, чем никогда, правильно? Я так тоже считаю, что лучше поздно, чем никогда. Блин, Дум, конечно, жесткая фигура под гримтачем. Мне нравится. Ставлю лайк. Музыка такая эпичная, просто такое знаменование конечной игры. Конца игры. Конечной игры. Молодец. Сумка пандемена. Берем. Будет дешевле у меня стоить фигуры сейчас. Хотя остался всего лишь 1 раунд. Но прикиньте, он до сих пор сидит в деньгах, и он даже не ролится. Но вот реально он мог попробовать себе сделать ведьмаков. Почему нет? Эх, ладно. Я в его мозг не могу залезть. Он сидит в деньгах. Он думает, что у него все замечательно. Но... Что ж. Он хотя бы мог попробовать 4-го тира предмет найти. Кстати, если найти предмет 4-го тира мантию... Эх, обидно. Обидно, я хотел попробовать найти плиту. Но плита не пришла, зато щит хранителя пришел. Ну, поставим щит хранителя сейчас вот таким вот образом. Почему бы нет? Ну ладно, короче. Наблюдаем. Получаем зрительный оргазм за то, что охотник умирает. Но они меня вынудили. Вот честное слово, ребят, вы сами всю игру видели. Мне, во-первых, Манки Кинг не шел как надо. Им шли охотники, мне не шли охотники. Ну, ладно, мне нефритовый генерал пришел. Но извините меня, нефритовый генерал и вот такие вот охотники. 5 троек. 5, мать его, троек.
Это же просто невероятно. Это что-то нечто. Это просто уму непостижимая какая-то тема. Отдам должное. Красиво. Реально красиво. Он из грязи в топ-2 залез. Но они меня вынудили, честное слово. Я не хотел играть на волшебниках, воинах. Не хотел. Я вообще не хотел на воинах играть. Я не хотел супероружие вайпера ставить. Но извините меня, я 3-й раз уже пытаюсь записать охотников. 2 раза подряд. Ну ладно, 3-й раз не считается. Тут охотников не было, даже близко и не пахло ими. Ну, только в начале, может, немножечко там какой-то запашочек был охотников, но потом он пропал. Просто испарился. Короче, они меня вынудили. Но перед тем, как я записывал охотников, против меня 3-4 воина, просто вот такой, знаешь, Санечка, на, держи, держи воинов, держи. Ты там на охотника хочешь поиграть, они тебе идут, на тебе воинов. А хочешь прикол? Я тебе вайпера на 17-м раунде в тройку выкачу. Хочешь? А еще у меня у вайпера будет маска берсерка и 2 предмета первого тира на броню. И ты своими охотниками можешь пойти в сраку. Верно? Верно. Короче, они меня вынудили. Вот я хотел, ребята, я хотел, честно, вот сердце разрывается. Ну, хотелось записать вам контента, хотелось. Ну, ни Маморы, ни Медузы, ни Охотников. Все вы сами прекрасно видели. Добавить мне больше нечего. Эх. Ладно, что думаете по поводу этой катки, вы напишите в комментариях. И я напоминаю, стрим в 6 часов вечера по киевскому времени. Последний в этом году. Поэтому не пропускаем стрим-лобби с подписчиками. Всех обязательно жду. И, соответственно, так как новогодние праздники, 50 лайков под этим роликом минимум. Давайте поднапряжемся, я знаю, вы можете. Всем спасибо за просмотр. Не забываем подписаться на мой YouTube канал и Telegram. Telegram закреплен в комментариях. Всем удачи!